Здравствуйте. Давайте знакомиться. Меня зовут Вячеслав, живу в городе Одесса. Как у вас там в Одессе? Меня Александр звать. Сегодня живу тихо. Живу в, городе Кемерово. Кемерово. Сегодня тихо, вчера был прилет, так было громко в 6 утра, да. не в 6, 7 где-то. Вот. А сегодня более-менее, да, было 4 воздушных тревоги, но все мимо нас, поэтому, слава богу, более-менее. Но вчера как бы немножко было неприятно, скажем честно, но ничего. Мы переживем, запомним, запишем. Как-то так. Да. А вы на какой стороне сейчас? Ну, ну В какую политику поддерживаетесь? Э, ну, смотрите, <соспорожие> это не совсем корректно э, говорить, какую политику поддерживаю. Я могу да, сказать, да, каких, ну... каких я убеждений. Э, я скажу да, так: да, я вот. до 2014 года даже предположить не мог, что я буду клятым украинским националистом. Это я вам говорю как есть. Вот честно. Uh -huh. До 14-го года вообще в мыслях не было такого. Хотя когда мне в университетские времена предлагали ехать там в Германию доучиваться, я отказался, сказал, не, не, я в Украине останусь, да. Вот. Но в принципе я даже предположить не мог, что во мне возможно это разбудить. А сейчас у меня uh -huh. есть четкая позиция. Я люблю свое государство, я люблю свою страну, это разные вещи, и я буду здесь, ну как бы, потому что ну, других вариантов нет, поэтому, да, вот так. И, кстати, я вам скажу, прикола ради, больше всего для того, чтобы пробудить украинский национализм, больше всех в мире сделал именно ваш президент действующий. Потому что пока он на нас не напал, всем было пофиг. На вас, на нас. <тап> не, на вас никто не нападал. Ну, конечно. А как же ваши войска оказались на нашей территории? <запрессив cui> а, наши войска Резолюцию оказались... Резолюция 33 Нет, в тот момент они оказались, знаешь как... Угу. А... Смотри. Смотрю. ЛРН, ДНР, да? ничего не было тогда? С, с Россией подписали указ. Когда? О том, что они, они присоединяются. Подожди, кто признал существование Российской этих Федерации. республик? И когда? Кто признал существование этих псевдореспублик? И когда? Почему Россия не признавала их 8 Нет. лет? Можешь мне сказать? Не, но они признали их. Когда? Они Через признали. 8 лет? Через 8 лет они признали это. Mm -hmm. ну, ладно, Почему все, признали, 8 лет не, а, не признавали, это... расскажи мне? Что ждали? А нет. Ну, ждали. Почему, ждали подписав договор, не дождались, когда он вступит в силу и напали на нас раньше? А... Можешь объяснить мне? Нет. нет. Как они нет? вступили в силу нет. в тот момент, Но... когда они подписали этот договор? Нет. В договоре четко Просто... написано, когда он вступает в силу. Ты читал этот договор? Он вступает в силу конечно, после обмена ратификационными грамотами. Обмен грамотами произошел, слился, все. Вот такие вот, конечно, читал. Но слово ратификационная грамота» все, их выбывает.